Здравствуйте, это новости Татарстана, в студии Лина Зинатуллина. МЧС России и КАМАЗ работают над созданием пожарной и спасательной техники нового поколения. Сегодня завод в Набережных Челнах посетили Рустам Минниханов и заместитель министра по делам гражданской обороны, ЧС и ликвидации последствий стихийных бедствий Андрей Гурович. Они провели совещание с топ-менеджерами, обсудили сотрудничество, оценили научно-технический центр завода и грузовики-беспилотники. Затем Рустам Минниханов и Андрей Гурович встретились с командой КАМАЗ-Мастер и проехались на гоночных машинах. Хорошо. Строители получат компенсацию за подорожавшие стройматериалы. Правительство России утвердило механизм поддержки отрасли. Речь идет о тех, кто работает по госконтрактам. Сумма, заложенная в смете, может быть увеличена максимум на 30%. Для компенсации из бюджета заказчик и подрядчик должны будут заключить доп. Соглашение. Как это решение встретили сами застройщики и когда они смогут получить деньги, расскажет Салават Мухаммадуллин. 2 миллиона 670 тысяч квадратных метров жилья. Плюс 27 программ капремонта на 23 миллиарда рублей. Такие задачи стоят на этот год перед строителями республики. Только вот темпы стройки подкосил рынок стройматериалов. Дорожание идет прям ежемесячно. То есть нам приходится за свои деньги все это закупать заранее, так скажем. То есть надеяться, что компенсируют, да, правильно? Надеемся, что компенсируют. Я думаю, наверное, все-таки компенсируют. В республике стройки и капремонт не останавливались. При этом скорость работы на некоторых соцобъектах, например, в детских садах и школах, стали запаздывать. У некоторых подрядчиков возникли проблемы с закупкой материалов из-за подорожания. Особое опасение вызывает объект из-за выполнения ниже среднего показателя. Это 11 детских садов. Из них 7 в городе Казани, по одному в Заинском, Чистопольском, Высокогорских районах и в городе Альметьевске. И в этой ситуации все ждали решения правительства страны. Оно принято. Теперь строители смогут получить компенсацию за увеличение расходов на стройматериалы. Это касается тех, кто строит и ремонтирует объекты по госконтрактам. Вице-премьер Марат Хуснуллин назвал это решение важнейшим. Важнейшее решение для отрасли. Оно позволит не допустить остановку строек и банкротства стройкомпаний, а значит, важные для людей объекты продолжат строиться. Согласно постановлению правительства, при компенсации в ходе строительства объектов стоимостью меньше 100 миллионов рублей не потребуется дополнительная экспертиза проектов. Заказчик и подрядчик должны будут заключить только доп. Соглашение. При этом компенсация не превысит 30% суммы самого контракта. Пока строители только знакомятся с новым механизмом и разницу в ценах покрывают из своего кармана. Берем за свои деньги, те деньги, которые наработаны и выделены сегодня по контракту из бюджета. Значит, в дальнейшем, естественно, пытаемся каким-то образом решать вопросы уже на уровне правительства республики, на уровне Москвы. Вот сегодня Москва пошла навстречу. Постановление такое вышло. С оптимизмом встретили новое постановление и те, кто занимается капремонтом. Они тоже смогут получить компенсацию. По темпам реализации по отчетам Минстроя все идет по плану. Не хватает денежных средств в части реализации капитального ремонта. В основном дорогие материалы на ремонт крыш, кровельных покрытий, потому что как раз принимаемые решения, они должны помочь решить данную проблему. В этом году в Татарстане по федеральным и республиканским программам идет строительство и ремонт 4,5 тысяч социальных объектов. В настоящее время мы ведем мониторинг и проверяем, с нашими заказчиками, проверяем, на какую стоимость итоговую мы выходим, и уже анализ этот ведется. Вот по итогам завершения работ мы уже можем сказать, будет ли удорожание какое-то или нет. Новое постановление касается только объектов с федеральным финансированием. По нашей информации, сейчас в республике идет работа и над региональным документом, который позволит компенсировать часть расходов и по республиканским программам. Салават Мухаммадуллин, Адельбин Дубаев, ТНВ, Казань. Печальные вести с дорог. В минувшие выходные на трассах Татарстана погибли 4 человека. Одна из аварий произошла на трассе М7 в Актанышском районе. Лада Гранта выехала на встречку и протаранила Volkswagen Polo. 2 пассажиров отечественной легковушки скончались на месте. 5 пострадавших, в том числе 2 детей, доставлены в больницу. В Алькеевском районе в кювет опрокинулась Лада. Ее водитель, 60-летний житель села Базарные Матаки, был доставлен в больницу, где скончался через несколько часов. И глубокой ночью на трассе Казань-Оренбург водитель «Шкода Октавия» сбил насмерть пешехода. 30-летний мужчина шел по тротуару, световозвращающих элементов на его одежде не было.
Больше миллиарда под колеса авто. Проект новой расширенной трассы на улице Осиновская в Казани получил положительное заключение. Дорога соединяет Салават-Купере и Горьковское шоссе. Реконструкция позволит улучшить дорожно-транспортную ситуацию и облегчить выезд из микрорайона. Напомним, сейчас на улице сносят дома, попавшие под трассу. Рамиль Галиуллин о том, как дорога дорога. Каждый день здесь пробки. И утром, и вечером. Пробки на Осиновской начинаются прямо на выходе из дома, сетует семья Вороновых. Живут здесь больше 20 лет. В последние годы из дома на работу и наоборот. Приходится не ехать, а ползти. Большая здесь загруженность, это во-первых. И то, что Салават-Купере, такого здесь раньше не было. Поток очень большой, особенно утром пробки, страшные пробки. Вечером в другую сторону. Помочь разгрузить проблемную артерию должна реконструкция существующей трассы. Улицу Осиновскую, соединяющий жилой массив Салават-Купере с Горьковским шоссе, расширяют. Уже получено положительное заключение экспертизы. Длина обновленного участка составит 1,5 километра. Так, согласно проекту, новая дорога станет шире в 2 раза. Количество полос увеличится с 2 до 4. После реконструкции тут появятся новые тротуары, велодорожки, освещение, светофоры, шумозащитные экраны и новые коммуникации. Расширение в любом случае нужно, уж если, конечно, улучшение будет. Просторнее ездить будет без пробок. Под расширение дороги попали 19 участков. Со всеми собственниками уже договорились. Как доложили в мэрии, на выкуп земель из республиканского бюджета выделено 128 миллионов рублей. В настоящее время все соглашения с правообладателями на выкуп подписаны. Процедура выкупа с оплатой собственникам денежных средств на сегодняшний день завершена. Как отметил Ильсур Медшин, необходимость реконструкции Осиновской назрела давно. За 7 лет в Салават-Купере построено 45 домов. В этом году заедут еще 2000 семей. Не всегда движение к цели бывает быстрым. Даже вот такой, казалось бы, небольшой отрезок в 1,5 километра, но он очень важен для жителей Салават-Купере, для транспортного обслуживания, сопряжен с большой подготовительной работой. Большой объем по выносу сетей, большой объем по выкупу. На сегодняшний день мы на финишной прямой. Реконструкция обойдется более чем в 1 миллиард рублей. Рамиль Галиуллин, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Причиной смога в Татарстане стало горение лесов в Мордовии. Об этом сообщили в Гидрометцентре республики. С 3 августа в соседней республике горит государственный природный заповедник. Дым оттуда к нам несет с южными потоками воздуха. Напомним, на прошлой неделе на запах гари и дымку жаловались жители сразу в нескольких городах – Казани, Альметьевске, Челнах, Бугульме и Муслюмово. Репортаж Рамиля Шайдуллина. За километр вдоль Альметьевской дороги почти не видно горизонта. Его закрыло мутной пеленой. Дымка, туман или смог. Уже несколько дней жители города выдвигают свои гипотезы. Когда выезжал из города, там на горы, когда смотришь, на села, там большой туман, смог стоит. Даже из окна смотришь, у нас из окна видно горы, но их не видно уже. Такая картина не только в Альметьевске. Кадры со смогом во многих районах республики. Это еще ветер подул. Ветра не было, вообще ничего не было видно. Причина ли всему пожары, и если да, то где горят леса? На текущую дату на территории нашей республики действующих очагов каких-либо лесных и природных пожаров нет. Это же подтверждают и жители. Говорят, запаха дыма еще не было. Но дыма-то не чувствуется, так что нет. Пока дым до нас не дошел из Сибири еще, по-моему. Не знаю, наверное, обстановка какая-нибудь благоприятная. Говорят, жара обещать может, в жаре. Я думаю, наверное, с жарой это связано, что жара такая, воздух просто такой нагретый, и все, поэтому... Была и версия, что столь мутная атмосфера – это результат движения транспорта. Якобы здесь сложились сразу 2 фактора – это высокое давление и плотный трафик, поэтому выхлопы не как обычно уходили сразу в небо, а оставались прямо в воздухе. Но эта версия бьется о новые данные метеорологов. В последние дни у нас сохраняется антициклональный характер погоды. Специалисты считают, виноваты лесные пожары в соседних регионах. Так, например, пожары в Мордовии могли способствовать тому, что воздушными потоками на нашу территорию приносятся вот эти взвеси в атмосфере. В то же время штили и высокое атмосферное давление не дают дыму развеяться. Пока надежда на ветреную погоду. Такое же явление татарстанцы наблюдали в 2010-м. Тогда была засуха и также горели леса. Рамиль Шайдуллин, Филюза Хамидуллина, Адель Мендубаев, Ирик Хабибуллин, ТНВ, Альметьевск, Казань.
Пока защитники усадьбы Паулуччи требуют наказать собственника за незаконную вырубку яблонь, власти Верхнеуслонского района предложили компромисс. Вместо сада сделать парк. Подробности читайте в интернет-газете «Реальное время». Татарстан наряду с Москвой и Алтаем стал субъектом с наименьшими темпами прироста больных ковид за сутки, сообщает российский оперштаб. В республике 49 новых случаев. В основном это казанцы. 6 татарстанцев умерли от коронавируса. По стране 20 700 ковид-пациентов. В Москве почти 1500. В области и Санкт-Петербурге более чем по 1300 случаев. В Татарстане привились почти 922 тысячи человек. 742 тысячи получили второй компонент. Мэр Набережных Челнов Наиль Магдеев поручил усилить в городе контроль за соблюдением антиковидных мер. Это связано с напряженной эпидситуацией. Растет количество жителей, которые обращаются за помощью в больнице. Чаще всего это непривитые горожане. Они чаще и сильнее болеют, заражаясь в общественных местах и прежде всего в сфере торговли. Не знаю, у них, наверное, несколько жизней. Находясь на кассе, через их руки, лицом к лицу, через кассира проходит сотни тысяч людей. Видимо, очень крепкое здоровье у наших женщин, девушек, которые там находятся. Но я могу сказать, это не так. Татарстан приложит все усилия для проведения форума «Россия. Спортивная держава» на самом высоком уровне. Об этом президент Татарстана сегодня заявил во время заседания оргкомитета. Совещание прошло в онлайн-формате. Его провел заместитель председателя правительства России Дмитрий Чернышенко. Напомним, мероприятие пройдет в Казани с 8 по 10 сентября. Ожидается до 2500 гостей и участников. Одновременно с проведением форума в Казани пройдут и первые игры стран СНГ, участие в которых примут более 1500 спортсменов из 10 стран. При поддержке правительства Российской Федерации, Министерства спорта у нас реализуются различные программы и проекты, благодаря которым созданы комфортные условия для достижения спортивного отрасли самых высоких результатов и приобщения населения к занятиям физической культуры. 200 бойцов из 14 стран съехали сегодня в Казань. Столица республики принимает чемпионат Европы по ММА. Это первый постпандемийный турнир, объединивший сильнейших представителей смешанных единоборств. Соревнования проходят в баскет-холле и продлятся 4 дня. Финальные бои состоятся 20 августа. Сегодня всех гостей чемпионата поприветствовал спикер Госсовета Фарид Мухамишин. Он отметил, такие престижные соревнования проводятся в России и в Татарстане впервые. Мы культивируем многие виды спорта. И футбол, и волейбол, баскетбол, хоккей и так далее. Но вот такой вид спорта, бойцовский вид спорта мы проводим впервые. Хочу, чтобы мы увидели красивые бои и чтобы без травм закончились эти соревнования. Удачи и успехов всем нам! Начало положено. Сегодня прошел первый день жеребьевки для участников выборов в Госдуму. Представители политических партий и одномандатники для своей агитации в региональных государственных СМИ получили бесплатные печатные площади. Для этого в Татарстане места на своих страницах предоставили 86 редакций газет. Подготовили ли уже участники выборов материалы для публикации, узнал Дмитрий Аринин. По очереди, согласно регистрации на выборах в Госдуму, представители политических партий и одномандатники выбирали конверты с площадями в печатных изданиях. В Татарстане бесплатные места на своих страницах предоставят 86 газет. Их представители сегодня приехали в Казань. Удобно смотреть за процессом и понимать, как этот процесс происходит. И каждый имеет возможность принять участие, включая вот у нас тут городские районные редакции. Они приехали сюда для того, чтобы не ездить по городам, удобно и качественно организованное событие. Всем участникам выборов предоставят равное количество бесплатных площадей в СМИ. В печатных изданиях 512 выходов публикаций. Агитация в средствах массовой информации, она интересна в первую очередь тем, что она дает возможность массового охвата избирателей, то есть есть возможность дойти практически до каждого. И, безусловно, партия «Единая Россия»
сделает все для того, чтобы воспользоваться теми возможностями, которые предоставляет законодательство. Все агитационные материалы у нас готовятся заранее. Наша партия, нам очень легко переходить из обычного рабочего процесса в избирательный процесс, а тем более в самый агитационный период. В принципе, мы готовы. Ну вот нюансы, осталось еще как-то там шероховатости еще есть. Вот мы сейчас нам центральный аппарат и все и так далее скинут. Мы все это просмотрим, проштудируем. Мы написали тексты, и они готовы к публикации. Все зависит от формата, который представляется газетой, от площадей, которые представляются. Поэтому используем заготовки и по ситуации что-то меняем. На выборы в Госдуму зарегистрированы 14 политических партий. Как одномандатники на выборы в Татарстане идут 53 кандидата в 6 округах. 21 августа стартует, наверное, самый яркий и интересный этап избирательной кампании. Агитация в средствах массовой информации. Мы к этому этапу очень готовились. Жеребьевка продолжится еще 2 дня. Предстоит распределить бесплатное эфирное время на радио и телевидении. Дмитрий Аринин, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Казань. И сегодня стало известно, в каком порядке в бюллетенях будут располагаться партии. В Центр избиркоме России прошла жеребьевка по определению мест. Список вы видите на экране. Первый номер получила КПРФ, далее по списку партия «Зеленый», ЛДПР, «Новые люди», 5-й стала «Единая Россия», 6-я строчка у «Справедливой России за правду», 7 «Яблоко», 8 партия «Роста», 9 партия «Свободы и справедливости», 10 коммунисты России, 11 гражданская платформа, 12 «Зеленая альтернатива», 13 Родина и завершает список партия пенсионеров. В этом году по количеству 100-бальников ЕГЭ Татарстан вошел в число лидеров среди регионов России. Мы уступаем только Москве и Санкт-Петербургу. У нас 246 100-бальников. Это на 18 человек больше, чем годом ранее. 11 ребят получили 100 баллов по 2 предметам. Больше стало отличников по русскому языку, информатике, химии, биологии, английскому языку. Конечно же, мое самое главное достижение – это сдача 2 предметов ЕГЭ на максимальные баллы. Когда я увидел свои результаты, я был очень радостным, веселым и счастливым. Но все это было бы невозможно без усердной подготовки, лицея, моих учителей и семьи с друзьями. Самые востребованные направления выпускников, получивших наивысшие результаты по ЕГЭ, по-прежнему это информационные технологии, медицина и экономика. Лучших учеников поощряют премиями от 15 до 25 тысяч рублей в зависимости от полученных баллов. Лучше всех к экзаменам школьников подготовили педагоги Казани, Челнов, Альметьевска и Нижнекамска. Конечно, те показатели, которые мы сегодня имеем по количеству призеров заключительного этапа Всероссийской олимпиады школьников, не могут не радовать. И, безусловно, то, что Татарстан стабильно уже многие годы занимает 3-ю позицию, уступает только Москве, Санкт-Петербургу, она говорит о том, что талантливым детям уделяется огромное колоссальное внимание. 100 лет сегодня исполнилось со дня рождения выдающегося татарского композитора и пианиста Рустема Яхина. Он написал концерт для фортепиано с оркестром, более 400 песен и романсов. Именно он автор музыки гимна нашей республики. Ролик к 100-летнему юбилею знаменитого уроженца Татарстана на своей странице в Инстаграм опубликовал Рустам Минниханов. И, как отмечает президент, мелодии Яхина навечно помогут сохранить о нем светлую и добрую память. Его мелодии проникают прямо в сердце. Наследие Рустема Яхина – это золотой фонд татарского профессионального музыкального искусства. Хасанова знала Рустема Яхина лично, сыграла почти все его фортепианные сочинения, составила сборник воспоминаний современников о Яхине. С молоком матери он впитал и язык, а он говорил изумительно красиво по-татарски, очень. Вообще все, что он делал красиво. И по-русски он говорил очень грамотно. Просто музыка настолько в тебя заходит от сердца к сердцу, она вызывает такие эмоции, такую бурю эмоций, не только слезы очищения, а плакать приходится.
комедия от около 400 песен и романсов, более 20 пьес, произведения для камерно-инструментальных ансамблей и первый в истории татарской музыки концерт для фортепиано с оркестром. Именно он стал автором музыки гимна Татарстана. Памятник автору гимна Татарстана открыли в сквере по улице Большая Красная 4 года назад, на 96-летие великого композитора. Он словно бы смотрит на родную консерваторию. Именно так его изобразила скульптор Асия Миннулина. Рядом куст с соловьем по мотивам популярной композиции Яхина «Не улетай, соловей». Ученики консерватории, где он преподавал, сегодня лауреаты международных конкурсов и фестивалей. Он смог передать ученикам не только академическое образование, но и самое ценное – любовь к татарскому народу и его культуре. Ведь музыка, изложенная композитором на бумаге, это всего лишь мертвые знаки, мертвая схема, которую может оживить только исполнитель, второй творец. О Рустаме Хазиевиче можно говорить целый день. Человек удивительно талантливый, наша гордость. Его знают во всем тюркском мире и в Европе. А что касается романсов, это бездонное озеро, неиссякаемый источник вдохновения. Это мое родное, вот что я чувствую. Это все, что я могу сказать, то что это музыка, с которой я воспитывалась и росла. Это для меня что-то сокровенное и что-то абсолютно другое. Это в первую очередь великолепный мелодист. Это композитор, который прекрасно понимает душу песни. Это, можно сказать, что именно благодаря Яхину татарская песня в 20 веке вышла на новый уровень. Международный конкурс камерных певцов и концертмейстеров, а также концерты с исполнением музыки Яхина. Его память увековечивают уже молодые таланты. Музыка Яхина украсит и Дни татарской культуры в Москве. Она прозвучит на торжественном гала-концерте с участием Государственного симфонического оркестра Татарстана. Айгуль Бадрудинова, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. Столетию Рустема Яхина и 121-й годовщине со дня рождения Салиха Сайдашева посвятили праздник искусства «Сайдашстан». Фестиваль прошел в селе Кызыл-Байрак Верхнеуслонского района. Уже 20 лет его проводят артисты театра Камала. Вместе с оркестром они исполняют произведения Салиха Сайдашева. Он автор музыки для 60 спектаклей. На этот раз из-за дождя оркестр сыграть не смог. Как артисты сумели спасти праздник, в нашем репортаже. Цветы и аплодисменты основоположнику татарской профессиональной музыки Салиху Сайдашеву. Памятный камень на берегу Волги каждый год объединяет поклонников его музыки здесь, в селе Кызыл-Байрак, где композитор долгое время жил и творил. Фестиваль проводится с 2000 года по инициативе Минкульта Республики, театра Камалы и его бывшего директора, ныне покойного Шамиля Закирова. Театр продолжает его наследие. Прервали традицию лишь в пандемийном 2020-м. Долгожданные события такого уровня, Салиха Сайдашевского уровня программы вот здесь на берегу Волги. Это просто шикарное событие для души, для культуры, для уровня нашего народа. Автор сценария и режиссер праздника, артист театра Камала Фанис Зиганшин. В этом году особенность в том, что это у нас татарская Швейцария принимает не только Салиха Сайдашева, произведение Салиха Сайдашева, но и Рустама Яхина, народного артиста СССР, автора более 400 романсов. Будут исполняться романсы, народные песни. Вот как раз будет диалог романсов с народными песнями. Из-за погоды программу с оркестром представить так и не удалось. Но зрители не расходятся. По празднику скучали все. Льется дождь, но льется и песня. Уже под гармонь. На этом фестивале выступают все наши известные камаловские артисты. И мы с охотой приходим, приезжаем, чтобы послушать эту хорошую профессиональную музыку. Фестиваль с богатой историей в будущем намерены дать и новые направления. Мне хотелось бы, чтобы, конечно, здесь со временем все-таки возник фестиваль молодых татарстанских композиторов. Чтобы первое исполнение именно происходило вот именно на этом месте. Приглашать, может быть, даже из других регионов коллективы и вообще сделать это таким национальным
фестивалям значимого уровня, как вот, например, сейчас очень интересный фестиваль проводит в Елабуге. А почему бы не сделать на этом прекрасном месте что-то подобное? Услышать музыку Сайдашева с оркестром зрители смогут 27 октября на сцене театра Камала программа «Сайдаштанга Саяхет». Лина Знатульна, Чолпан Касимова, Адельмин Дубаев, ТНВ, Верхнеуфлонский район. А на этом пока все. Всего доброго и до встречи в следующих выпусках. Здравствуйте! Лето на закате, а жара не собирается покидать наши края, а только усиливается. О погоде на 17 августа чуть позже. Не откладывайте заказ вашей новой кухни. Закажите ее в рассрочку в Данил Мастер. Только до конца августа доставка, подъем и установка бесплатно. 3D-проект кухни в день обращения. Звоните 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, юго-восток Татарстана надежно защищает от дождей антициклон. Малооблачно и жарко, плюс 31. Без осадков и жарко и в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге до плюс 32. А ночью температура опустится ниже 20 градусов. На севере Татарстана, в Агрызе, Менделеевске, Актаныше температурные показатели снова бьют рекорды и превысят 30-градусную отметку. Дожди не ожидаются. На северо-западе, в Арске, в Кукмаре, Балтаси также жарко и также без осадков. Но в августе жара переносится легче. Солнце садится раньше, воздух быстрее остывает. И есть возможность отдохнуть от жары. В Болгаре, Дрожжаном, Буинске переменная облачность, температура высокая, вероятность осадков минимальная. Температурный фон высокий в Чистополе, в Альметьевске, Мамадыше осадки не ожидаются. В среду станет еще жарче. Будьте осторожны при обращении с огнем. В республике сохраняется высокая пожароопасная ситуация. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. Боль в спине может исчезнуть без следа. Оксана Кузина, автор безоперационной технологии лечения позвоночника. Даже с грыжей можно справиться без операции в любом возрасте. И никаких фокусов, только передовые технологии. Доктор Ост. 17 августа в Казани переменная облачность без осадков. Температура ночью плюс 21, а днем воздух прогреется до 31 градуса. Ветер южный, слабый. Атмосферное давление 756 миллиметров ртутного столба, влажность воздуха 52%. В магнитном поле Земли без заметных возмущений. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Хорошего настроения и оставайтесь на нашем канале.